Як вас родина привітала, скажіть, будь ласка. Привітала, зателефонував е, мій супруг Віктор Федорович і сказав, ну як ти? Кажу, нічого, ну давай. Каже, працюй, а я на Турцію. Они тебе говорят, легли курсом на Турцию, вот. а ты, говорит, працюй. Хорошо працюешь? Говорю, батя, я стараюсь. Вот, вот, вот такой у нас разговор. В где? Да. Сыновья себе помогают, невестки себе, вся семья. Ну, как может? Не выдавайте тайны. Он подарил огромную корзину, это передали, огромную корзину. Я, конечно, ее в кафедральный собор, вот где у нас Артем, а самый главный наш собор большой, я, конечно же, туда ее отправила. Мисс Краса безобмежен 2013 награждается Алена Анищук